Эй, ты, давай смотри, сало, не сосало. Эй, здорово, дружище, с тобой Соломон. И это прохождение игры Метель. Я играл в нее еще когда была первая демка. Конечно, качество графика было ужасно на нуле. Ёпта, Майнкрафт это лучше. Так, давайте начнем с настройки. Чувствительность я убрал громкость, чтобы можно было меня слышать хорошо. Начнем игру. У нас есть выбрать 4 персонажей. Адам, Эмили, Юджин, Адель. Адель, блядь, не скоро вернется в подвалике где-то, наверное. Так, будем играть за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне Да пришлось завались, я не хочу тебя слышать. Короче. И вот так у нас все такое в комнатке. 5 на 5. Видимо, маньяк бедный. Ну, кризис. И до него тоже дошел. Так, ищем отмычку. Отмычку, оп. Отмычечка. Так. Я играл в первую демку. Это было, наверное, не знаю, год назад, честное слово. Ну, вроде сюда. Так, откроем отмычку, вылазим. Нужно выбираться отсюда. Нет, блядь, ковер посильно, будем чай пить. Так, ух, у них, бля, какой высокий. Что, собачья клетка? Ёб твою. Диду, ты чего? Так, закрывать не можем, да? Так, получается, осмотримся понемногу. Блин, что за такое? Так, открываем. А, здесь вроде бы ключ стоит, нужно... А, да, вот. Так, а мы не шумим сильно, да? Давай голос дам, чтобы можно слышать антураж игры. Так. Та-ра-та-та, откроем шкафчики. Хули, блядь, дедок, а хули шкафчик пустой? Так. А, что нам хотел посмотреть? Так. Погода, так. Ну, блядь, явно сегодня не солнечно. Да, я хоть в куртке, я голый, я невидимка. Ну, хоть какая-то способность. А, и, ребят, запомните, за веревку не дергать. Блядь, такой скам, ребят, это такой скам. Дернешь, потом дед придет, увидит, что валяется веревка, бумажка и все. Тебе пиздец, короче. Ищи молоток. Блять, где же молоток, ёпта? А, на столе, может. Все. Мое прохождение уже закончилось, можно сказать. Ищи молоток. Молоточила. Молоток. Молоток. На этом что, блядь, все что ли? Так, ребят, с вами был Салман. Что? Ребят, так, ребят, спустя 30 минут я нашел молоток. Как вы видите, он у меня в инвентаре, короче. Потом вы должны закрыть шкафчик за собой, да. Там записка, ну явно не похоронная, ладно. А, нет, похоронная. Короче, берете, разбиваете, оп, ключ. Закройте и запирайте за собой все шкафчики. У нас есть 20 секунд. А можем лечь на диванчик? Фу, Нужно поскорее вернуться в клетку. Вип-отель называется. Пиздец, маньяк на максимум. Ой, маньяк на минималках. Вот это, короче. Главное, чтобы он не заметил, да. Где он, ёпта? Может, отвернемся? А вдруг страшно? А я шкафчик запер. Йо, чё там, очкочник? Так, погоди-ка. А? Что? Я забыл. Нет, такого не может быть. Так. Да, ты Эдик. А звать тебя Педик. Видимо, показалось. Ты свою жизнь, блядь, тебе вся жизнь своя показалась. Ёпта. Дурачок, что ли? Ладно. У нас есть ключ, мы можем с помощью этого ключа... да, открыть, короче, ящик. Там изолента, опилка, напильник, хуй его знает, нахуй нам нужен, ну, раз взяли, значит, нужен. Так. Та-дам! Блядь, я мамкин электрик, поняли? Если нет проводки, есть изолента. Так, короче, потом вроде бы здесь записка. Меня зовут Макс. Все, спасибо. Пароль это север, запад, восток, юг. Получается, это север. А, да, с этой стороны. Получается 4, 3, 71. Как я забыл. 43, 71. Так. 43 и 71. Блядь, 43, 71. Та-да! Открыть, конечно, открыть, блядь. Что, дурачок, что ли? Открывайся, ёпта. Заезжает суета, открывайте врата. Как эти идиоты говорят? Так, ищи. Оп.
Блин, короче, если разработчики игры видят это, вы тут сами, вы лоханулись сами. Чуваки, вы же видите, как немножко вылагивает, так что... Ты чё за хуйня? О, блин, они на карту. Так. Так. Шкафчик закрыл. Все убрано, прибрано. Мамка еще придет проверить. Блин, ну под лаги это скажу. Это не лаги, я не знаю, это типа текстуры, видать. Короче, долго грузить, могу так сказать. Ля, в костюмчике. На свиданку с еще одной психопаткой. И буду жить едва. Да, ты долбоёб. Чувак, посмотри в зеркало, ёпта. Кто открыл ящик? Какой, бля, ящик? Ёб твою мать, я же проверял. Бля. Ну, лоханулся, короче, ребят, конкретно. Отмычка. Да, блядь. Фу, ковер, пиздец, такой пыльный. Так. Бля, у меня одно хп, да, осталось, получается. Типа, 2 жизни даются, все дела. Так, вроде бы здесь. Ух, нихуя себе. Так, раз, два, три, дубинка на место. Так, и кирка где-то... Сейчас я не помню, где кирка стоит. Вроде бы... А, вот кирка, ёб твою мать. Вот, а напильник. Так, он не для этого, ладно. Так, создаем кирку. Что-то мы как-то опередили сюжет всей игры. Мы уже делаем кирку. А кирка нам еще, ну, не нужна кирка, так скажем. Крышка. На винтики. Блять. Винтики. Ай, я понял. Где? Чё, ничего не выпало сверху? Давай. Где отвертка? Где отвертка? Должна была отвертка упасть. Все пиздец. А что здесь кафель такой шаромышный? Давай. Бля, я, кажется, устал, ребят. Такими темпами ни отвертки, ни хуя. Как вы видите, хоть это и демо-версия, но все равно лаги. Ну, везде лаги есть. А, нет, вот, ну, вот отвертка. А, нет, это рукоятка. Отвертку, блядь, дайте нахуй мне рукоятка, еще даже не там. Гнал на игру и вам. Бля, такой звук игры страшный, честно. Он меня пугает. Рукоять. Куда тебе, блядь, сюда? Сюда, смой всю воду. Где отвертка? Дайте мне отвертку. Так. Так. А могу ебануть сквозь стену? Я тупой. Надо было сюда прийти, сюда ставить рычаг, открутить, забрать гаечный ключ, потом пойти. Блять, там же винтики, правильно? Крышка унитаза. А, иди нахуй, короче. Давай, двигай нахуй. Двигай жопу в танце. А нахуя отвертка тогда? Бля, что там тогда? А, может там доска. Короче, быстро ломаем. Ломаем. Что это за шум? Мать твоя пришла. Вот что за шум. Так, короче, закрываем дверь за собой. Так. Шкафчик, мальчик. Что было без подъема? Опять, а то я не хочу, чтобы этот маничел опять за мной бегал. Ты, блядь, чё нахуй там не закрыл? Давай быстрее. Давай. Стрёмный мужичок. Он мне не нравится. Новогодние подарки. А я думаю, хули елка стоит, а вот и подарки подогнали. Да, давай Стивен находится. А? Так, погоди-ка. Что-то тут не так. Что-то здесь А, не блядь, так. 40 раз прослышал, а запомнить не мог. Видимо, Ну, показалось. съебать отсюда, да, так. Так, так. Шо там?
Что нам дед принес? И возьми, да, блядь? А, отвертку взял. Так, код. Код вводить не надо? Интересно, нет. Так, идем, короче, открывать от унитаза. Есть такая хуйта, я не знаю, как она называется. Ну, унитаз. Что там? Это волка... А, болторез, блядь. Открываем. И там... И... Что-то нихуя там нету. Закроем, чтобы не мешало нам. И там... Ебать, какой рычаг. Ну ладно. Так, короче, давайте сделаем вот так. А тут должна быть доска, чтобы могли убежать. У нас было время убежать. Что-то нихуя доску не могу найти. Ребят, не игра, а пиздец какой-то, кошмар. Или здесь? А где доска-то? Доску. Дайте доску. Ой, бля. Ой, бля. Бля. Еб твою мать. Где доска? Доску ищите, ребят, доску. Здесь должна быть доска. Дайте доску, блядь. А нахуя мне пилка по металлу? Хуй его знает. Хуй его нахуй нам не нужен. Блядь, я понял, что не мало зарядки, еще. Хватит. Давай. Где, блядь, доска? Так, короче, ищем доску. Ищем доску. Ищем доску. Блять, я так остановлю запись, как найду доску, и я скажу. Бля, погода, конечно, пиздец. Там же 3 глава будет. А хули там снег? Вообще-то там не будет снега. На юбчике, блять. Ладно, нет, давайте немножко поищем. Немножечко усилий. Бля, я уже заебался искать. Бля, какое... Какое-то прохождение. 30 минут прохожу. Ёпта, мне стыдно должно быть. Если попробовать? Пилка по металлу. Интересно, какого хуя мне металл нужен? Пилка по металлу. Так, рычаг. А может, хули уже попробуем давайте? А, нет, подожди-ка. А, давай попробуем. А, хуй с ним. Получится, получится. Нет, нет. Я хуй его знает, где доска. Черт. Что это за шум? Мать Нужно твою. чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Нихуя у меня нету. Давай, давай, пожалуйста. Давай, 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 давай. Давай, давай, поднимайся. Пожалуйста, пожалуйста, быстрее, пожалуйста. Давай, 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 давай. Давай, давай. Твою быстрее. мать. Все пизда, короче. Блять. Бля, пизда мне. Бля, пизда мне, короче. Бля, мне Попался! пизда мне. Бля. Да выебался. Ладно, ща, короче, я на том моменте, где мы доску не нашли, и там запись обратно включу. Слава богу. Короче, народ, запомните, доска вот тут стоит. Ёбаная доска. Так, короче, теперь нам нужно что сделать? Ну, в общем, все. Ставим вот сюда. А, нет, включаем. Нажмем. Оп. Дать, подать ток. Ток подан. Лифт включить. Твою же мать. Что это за шум? Бля, беги немножко побыстрее. Хуй такой медленный. Так. Лифт поднимается. Доска, вы знаете, уже стоит. Блять, давай побыстрее, ёпта. Давай, давай, быстрее. Давай. Бля, пожалуйста, побыстрее. Хуй вообще. Побыстрее, пожалуйста. Блять, давай, пожалуйста. Куда? Пошел нахуй, пошел. Календарь спиздил, мне похуй. Пошел нахуй. Где ты, черт возьми? Внизу, блядь, на железо, блядь, представь, блядь.
Пока. Так, у нас есть отмычка, у нас есть пилка по металлу. Нахуй она нужна, не знаю. Ты тоже не хворай. И вот так мы прошли первую главу игры Метель. Честно, если играть со звуком и ночью, пиздец, очко будет сжиматься, но так как я не один... Ебать, я даже забыл о ней. Нихуя себе! Вы нашли выход и обнаружили... Короче, ребят, на этом первая глава окончена. И скоро выйдет вторая с Эмили. Так что ждите на канале Саломон. Приятного просмотра.